Владимир Иванович Даль. Девочка Снегурочка. Жили-были старик со старухой. У них не было ни детей, ни внучат. Вот вышли они за ворота в праздник посмотреть на чужих ребят, как они из снегу комочки катают, в снежки играют. Старик поднял комочек, да и говорит: «А что, старуха, кабы у нас с тобой была дочка, да такая беленькая, да такая кругленькая!» Старуха на комочек посмотрела, головой покачала, да и говорит: «Что же будешь делать? Нет, так и взять негде». Однако старик принес комочек снегу в избу, положил в горшочек, накрыл ветошкой и поставил на окошко. Взошло солнышко, пригрело горшочек, и снег стал таять. Вот и слышат старики, пищит что-то в горшочке под ветошкой. Они к окну, глядь, а в горшочке лежит девочка, беленькая, как снежок, и кругленькая, как комок, и говорит им: «Я девочка-снегурочка, из вешнего снегу скатана, вешним солнышком пригрета и нарумянина». Вот старики обрадовались, вынули ее. «Да ну, старуха, скорее шить да кроить!» А старик, завернув Снегурочку в полотенечко, стал ее нянчить и пестовать. «Спи, наша Снегурочка, сдобная, как курочка, из вешнего снегу скатана, вешним солнышком пригретая. Мы тебя станем поить, мы тебя станем кормить, в цветно платье рядить, уму-разуму учить». Вот и растет Снегурочка на радость старикам. Да такая-то умная, такая-то разумная, что такие только в сказках живут, а взаправду не бывают. Все шло у стариков как по маслу. И в избе хорошо, и на дворе неплохо. Скотинка зиму перезимовала, птицу выпустили на двор. Вот как перевели птицу из избы в хлев, тут и случилась беда. Пришла к стариковой жучке лиса, прикинулась больной, и ну жучку умаливать, тоненьким голоском упрашивать: «Жученька, жучок, беленькие ножки, шелковый хвостик, пусти в хлевушек погреться». Жучка, весь день за стариком в лесу пробегавши, не знала, что старуха птицу в хлев загнала. Сжалилась над больной лисой и пустила ее туда. А лиска двух кур задушила да домой утащила. Как узнал про это старик, так жучку прибил и со двора согнал. «Иди, — говорит, — куда хочешь, а мне ты в сторожа не годишься». Вот и пошла жучка, плача, со старикова двора, а пожалели о жучке только старушка да девочка-снегурочка. Пришло лето. Стали ягоды поспевать, вот и зовут подружки Снегурочку в лес по ягодке. Старики и слышать не хотят, не пускают. Стали девочки обещать, что Снегурочку они из рук не выпустят. Да и Снегурочка сама просится ягодок побрать, да на лес посмотреть. Отпустили ее старики, дали кузовок, да пирожка кусок. Вот и побежали девчонки со Снегурочкой под ручки. А как в лес пришли, да увидели ягоды,
Так все про все позабыли, разбежались по сторонам, ягодки берут, да аукаются, в лесу друг дружке голос подают. Ягод понабрали, а Снегурочку в лесу потеряли. Стала Снегурочка голос подавать, никто ей не откликается. Заплакала бедняжка, пошла дорогу искать. Хуже того, заплуталась, вот и влезла на дерево и кричит: «Ау! Ау!» Идет медведь, хворост трещит, кусты гнутся. О чем, девица? О чем, красная? «Ау! Ау! Я девочка-снегурочка, из вешнего снегу скатана, вешним солнцем подрумянина. Выпросили меня подружки у дедушки, у бабушки, в лес завели и покинули». «Слезай, — сказал медведь, — я тебя домой доведу». «Нет, медведь, — отвечала девочка-снегурочка, — я не пойду с тобой. Я боюсь тебя, ты съешь меня». Медведь ушел, бежит серый волк. «Что, девица, плачешь? Что, красная, рыдаешь?» «Ау, ау, я девочка-снегурочка, из вешнего снегу скатана, вешним солнышком подрумянина. Выпросили меня подружки у дедушки, у бабушки, в лес по ягоды. А в лес завели, да и покинули». «Слезай, — сказал волк, — я доведу тебя до дому». «Нет, волк, я не пойду с тобой, я боюсь тебя, ты съешь меня». Волк ушел, идет лиса Патрикеевна. «Что, девица, плачешь? Что, красная, рыдаешь?» «Ау, ау, я девочка-снегурочка, из вешнего снегу скатана, вешним солнышком подрумянина. Выпросили меня подружки у дедушки, у бабушки в лес по ягоды, а в лес завели, да и покинули». «Ах, красавица! Ах, умница! Ах, горемычная моя! Слезай, скорехонька, я тебя до дому доведу». «Нет, лиса, льстивы слова. Я боюсь тебя. Ты меня к волку заведешь, ты меня медведю отдашь. Не пойду я с тобой». Стала лиса вокруг дерева обхаживать, на девочку-снегурочку поглядывать, с дерева ее сманивать, а девочка не идет. «Гам-гам-гам!» — залаяла собака в лесу, а девочка-снегурочка закричала: «Ау, ау, жученька! Ау, ау, милая! Я здесь, девочка-снегурочка, из вешнего снегу скатана, вешним солнышком подрумянина. Выпросили меня подруженьки у дедушки, у бабушки в лес по ягодке. В лес завели, да и покинули. Хотел меня медведь унести, я не пошла с ним. Хотел волк увести, я отказала ему. Хотела лиса сманить, я в обман не далась. А с тобой, жучка, пойду». Вот как услыхала лиса собачий лай, так и махнула пушником своим, и была такова. Снегурочка с дерева слезла, жучка подбежала, ее лобызала, все личико облизала и повела домой. Стоит медведь за пнем, волк на прогалине, лиса по кустам шныряет. Жучка лает, заливается, все ее боятся, никто не приступается. Пришли они домой, старики с радости заплакали, Снегурочку напоили, накормили, спать уложили, одеяльцем накрыли. «Спи, наша Снегурочка,
сдобная, как курочка, из вешнего снегу скатана, вешним солнышком пригретая. Мы тебя станем поить, мы тебя станем кормить, цветно платьице рядить, уму-разуму учить. Жучку простили, молоком напоили, приняли в милость, на старое место приставили, стеречь двор заставили.